зрители. Едем, короче, в лес. Сегодня еще собираемся порыбачить. Смотрите, какие тут красоты у нас. Вот нам приходится пробираться. Вот так бы и шли бы. Представляете, как тяжело. Иногда бывали моменты, через змею перешагивали, подходим. Будем тут костер делать сейчас. Но такой навык, в принципе, будет достаточно полезным. Сейчас вот так чиркну, вот, искрятся, и вот он горит уже. Ну, костер получился. Настало время чаепития. Всем приятного аппетита. Вчера браслет сплел. Огниво, собственно говоря. Свисток есть. Компас. Ну и, соответственно, вот ножичек есть даже. Хотим проверить один лайфхак, который недавно видео смотрели. Сейчас проверим, есть ли рыба. Остров горел. Мы тогда спасателей, помню, вызвали. Чуть не забыли еще самое главное. Всем привет, дорогие подписчики и зрители моего канала. Вот мы оказались на природе. Вот. Уже конец зимы, точнее у нас уже весна и, соответственно, лето. Ждем лета, чтобы снять тоже качественный контент. Вот. Спойлерить не будем, но тоже будет, я бы сказал, хорошо. Постараемся это сделать. Вот. Сейчас покажем природу Карелии, то, что сейчас здесь, и дальше пойдем в лес и там немножко повыживаем. Думаю, будет интересно. Можете смотреть дальше. Да. Будем рады и лайкам, подпискам, Да. вот, и просмотрам, соответственно, тоже. Уважаемые наши зрители, едем, короче, в лес, повыживаем немножко. Смотрите, какая горка предстоит нам. Честно говоря, ну, как бы, скажем так, забраться. Я помню, как-то в прошлом году зимой у меня чисто не получилось это сделать. Вот, я ездил, ну, у меня Жигули, шестерка, вот. И получается, я так смачно застрял, что мы не смогли, на середине горки застряли. И все, и не могли выехать. Потом нам помогали, скажем так, люди, которые просто проезжали мимо. Вот. А так, в целом, мы заехали, все хорошо. Ну вот, едем дальше, собственно говоря. Как ощущения, дружище? Ну так, все нравится. Это хорошо. Это мой друг, Паша. Они с братом любят в лес ходить. Я тоже в лес люблю ходить, но я не так часто хожу в лес, как хотелось бы, конечно. Возможности такой особой часто нету, но я думаю, что время на это найти можно. Вот. Сегодня еще собираемся порыбачить вот на этом озере. Может, что клюнет какая-нибудь рыба. Нет, что клюнет, то покажем. Ну, как бы процесс рыбалки мы тоже покажем. И, соответственно, если будет клев, тоже покажем. Да, будет, конечно, интересно. Я как-то был на зимней рыбалке относительно недавно. Но это интересный процесс. Но сложнее, чем летом. Да, и холодно. Смотри, Руки мерзнут. Не трудно. Смотрите, какие тут красоты у нас, скажем так. Деревья. Ну, вообще на самом деле красиво. Если кто из Карелии, лайк, близкие. Если кто не был, приезжайте. Очень красивые места. А вот мы, кстати, и приехали уже. Вот наше место. Сейчас будем парковаться. Да. Вот мы припарковались. Ну, увидимся в следующем, скажем так, Кадре. да. Дорогие друзья, вот мы подъехали. В общем, сейчас будем пробираться в лес. Вы тоже все увидите. Машинку нам придется оставить. Дальше нам уже не проехать. Не для таких дорог эта машина. Но придется идти пешком. Да. Ну что, висички мы взяли. Мы запаслись. В общем, мы заряжены. Сейчас придем. Ну, естественно, процесс дороги тоже снимем, чтобы вам было интересно.
друзья. Вот нам приходится пробираться по тропинкам, по лесу. Дружище, сколько нам идти от дороги нужно? К нашему месту? Ну тут, наверное, ну метров 500-600 вот так идти где-то. А идем мы как километров, если не больше. Честно говоря, так скажем, летом попроще. Сейчас зимой пробираться. Все-таки тут тропинка не особо натоптана, но что-то есть. Люди иногда путешествуют по лесу у нас, поэтому не все так плохо. Так вот, если вот сюда вот так выйти, тут вообще снегу вообще много. Вот так. Да, это мы еще по тропинке идем. Более-менее вот такая, видите? На. А если бы не было тропинки, вот как показал Паша, это вот так бы и шли бы. Представляете, как тяжело. Это было бы как километр, если не больше. И это еще, при том, в этом месте снега маловато. Потому что в некоторых местах там, где намело, там вообще снега, ну, может, по колено примерно. Да. Это нам повезло. Да. А вот, кстати, белочка прыгала. Тут мы уже белок видели раньше. Тут и змей тоже видели. Да, змей тоже много. Летом тут. они вообще как бы, ну, Ага. целыми бандами Иногда. ползают. Иногда бывали моменты, когда мы даже на этой тропинке через змею перешагивали, не замечали, она потом уползла. Ну, это когда с папой ходили. Да, дорогие друзья, очень легкие. Но тем не менее, ради того, чтобы насладиться красотой, можно им подождать, потерпеть. Уже к стоянке, кстати, подходим. Вот уже стоянка. Вот здесь кормушка есть. Ну, птички тоже должны кушать, это 100%. Да. Тут... При каждой возможности. Ага. Да, как люди ответственные, скажем так, в любом случае должны все-таки помогать животным, я считаю. Я это прямо одобряю. Вот. Стояночка вот наша. Как вам такое, ребята? Такое место остановочки. Вот Я, здесь. честно говоря, просто рад. О, вот тут, кстати, тоже кто-то пробегал. Следочки. Так, это, наверное, вот сюда сбоку. Отлично, стоит. Дорогие друзья, значит, будем тут костер делать сейчас. Будем, в общем, наводить уют. Можно будет нам покушать. Но это риторический вопрос, скажем так. И, соответственно, можно сходить на рыбалочку. Вот. Вы этот процесс тоже посмотрите, увидите. Будет, думаю, интересно. Не думаю, а будет интересно. Вот. Тут, кстати, иногда рыба клюет. Ну, причем, послушав местных, не маленькая рыба есть. Но я не знаю, поймаем ли мы вообще либо сегодня что-либо, либо не поймаем ничего. Ну, я с собой 2 удочки взял, маленькие, они балалайки называются. На крупную рыбу они не очень рассчитаны, ну, хотя бы там, ну, грамм 500, например, спокойно можно вытащить. Ну, на одной удочке леска тонкая, на второй чуть потолще. Поэтому, где потолще, там рыбу покрупнее можно вытянуть. Да, это все, конечно, хорошо, да, но мы проверим, как это на деле. Вот. Сможем, не сможем. Просто в прошлом году я не так много рыбы поймал на озере. Может, места не те, ну, либо мало времени было. Ну, мы вот посмотрим, как у нас это получится. Если поймаем, хорошо, не поймаем. Ну, просто было весело. Вот. Кстати, еще и эхолот взял. Сегодня будем с эхолотом ловить, чтобы видно было подходы рыбы. Также рыбу, чтобы найти можно было. Так просто удобнее и легче рыбу найти. Да, и вам покажем, как это все работает. Вот. Может, кто-то уже знает, кто-то не знает, кому-то интересно. В общем, все будет на видео. Вот. А сейчас будем готовить лагерь. И кушать, соответственно. Все, погнали. Так, нам нужно в первую очередь эта кора. Вот. С корой
Сейчас вопрос мы решим. Ага. Так, Сейчас это я куда? тогда ножик достану. Ага. Мы, в общем, за корой пошли. Да, ну, но недалеко. Дорогие друзья, процесс сборки, короче, у нас коры медленный. Поэтому нужно будет постараться ее собрать. Скажем так, сейчас мы пойдем собирать. Я вам продемонстрирую. Мы, точнее, вам продемонстрируем, как это все делается. Ну, так сказать, приятного просмотра. Кто кушает, приятного аппетита. Вот, идем собирать кору. Кстати, вот тут, возможно, будет кора получше, чем на том дереве. То есть вероятность розжига костра будет Да. велика, да? Ну, получше и побольше растопки просто будет. Вот так, значит, все делается это. Ага. Если кто, допустим, не знал, смотрите как. И у нас имеется кора. Ты можешь эти кусочки мне подавать, я просто их буду сохранять. Смотрите, у нас сколько уже. Это уже более результативно. О, я думаю, сегодня процесс костра, ну, будет хороший. Еще, чтобы вреда много дереву не наносить, можно с другого какого-нибудь дерева. Да, ну зачем? Просто мы чуть-чуть коры у нее позаимствуем. Да. В принципе, почему бы, собственно говоря, и нет. Нам же тоже костер нужен. Мы не хотим замерзнуть в лесу. Как бы у нас и не холодно сейчас, у нас уже весна как-никак. Соответственно, мы одеты уже не так, как зимой. Но, тем не менее, мы бодрствуем. Вот. У нас накопилось, ну, нужно еще немножко. Кстати, у нас тут тараса, тут уже семечек нету, надо потом либо папа придет насыпать семечек, либо может мы придем тоже посыпем. Либо позаимствуем с прошлой кормушки, ну, предыдущей, которая у нас там есть. Смотрите, у нас место, это озеро. Сейчас мы находимся в таком лесу. Но дальше у нас тут озеро Онежское, по-моему, да? Это не Гозеро. Ой, no. Озеро не Гозеро здесь. Вот такие у нас места. Так лагерь выглядит со стороны. Достаточно замаскирован. Ну, красиво сделано. Слушай, а нам точно этого не хватит? Развести или хватит? Ну, хотя можно попробовать, конечно. Давай попробуем. Да, мы сейчас тогда попробуем с этой бересты развести. Костер. Может быть, получится. Так, значит, у нас тут есть моментик один. Нужно щепочек немножко нарубать. Потому что сразу большие дровишки нам не подойдут. То есть процесс розжига будет не такой уж как бы эффективный. Поэтому мы вот будем выходить из положения как можем. Но я могу сказать, у нас тут условия достаточно хорошие. Опасно не повторять это дома. Шутка, конечно. Этого дома и не надо делать. А может и надо. Пишите в комментарии. Немного гнилая такая. Ну, сгорит все. Да, да. Это и хорошо. Быстрее разгорится. Полежку на 4 часа я уже располосовал. Для начала может хватит? Да, конечно, конечно. Сейчас, тогда Тут вот щепочки у нас тоже вот имеются. так,
А вот здесь сейчас таких огненных перышек сделаю. Так вот. Огненных перышек. Ну так называется, огненные перышки. Ну, потому что они легче загораются. Тут пока наводим уют. Этот процесс всегда такой энергозатратный, в который обычно вкладываются силы, а потом можно уже и немножечко отдохнуть. Ничего себе. Да, сейчас процесс будет такой, скажем так, достаточно нелегкий. Разводить будем огнивом, значит. Ну, у зажигалки это, конечно, все хорошо, это все легко. Но представляете, да, оказавшись в лесу, конечно, не у всех есть огниво, но такой навык, в принципе, будет как бы достаточно полезным. Тут еще можно вот так сделать тоже огонь. Ну, для того, чтобы легче разгорелось, вот так подзачесать. Так, подзачесать. Немножко влажновато, походу. Ну да, это снег, потому что... Все равно на кору это не должно повлиять. А то можно еще вот расщепить на тонкие. Вот так. Они такие тоненькие. Они намного легче загорятся, чем толстые. От зажигалки-то и толстые разгорятся. А вот от огнива толстые, ну, похуже будут разгораться. Вот особенно вот эти вот такие хорошо горят. Значит, беленькие. вероятность того, что разожгем костер, увеличивается. Они, кратно. Они потому что очень тонкие, и искре легче прожечь эту кору. И растопка такая хорошая получается. Ну ладно, хватит. Ну, будем надеяться. Вот смотрите, у нас огниво в снегу, но тем не менее вероятность разжечь костер все-таки не уменьшается. Что хорошо, огниво никогда не намокает. Если спички намокнут, ими уже не развести. А огниво, ну, если навыки есть, чтобы уметь разводить костер огнивом, то огниво будет лучше, наверное, скорее всего. Ну, я думаю, что любители выживания с тобой согласятся. Сейчас сначала тут надо крошки металлические вот с этого стержня натереть. Для чего? А это просто так быстрее загорится. Они вот сейчас вот так чиркну, и они там искрится. Вот видите, вот искрятся, и вот он горит уже. Ну, пожалуйста. Сейчас вот щепочки различные можно подкладывать. Да. Видели? С огнива, без какого-либо зажигания. Я имею в виду зажигалок, спичек. У нас вот тут щепочки имеются. Соответственно, мы сейчас их и это фиаско, братан. Так, держи щепочки на всякий случай. Спасибо. Пожалуйста. Некоторые можно даже будет поломать еще больше, чтобы вероятность розжига. Ну ничего, ребят, ну Да, бывает такое. да. Просто заложили побольше. Ну, не дали разгореться, наша ошибка. Но тем не менее вы видели, как все действительно мокрое. скажем так, разжигается. Процесс очень интересный. Какие-то проблемы? Вытрать надо. Ну,
не без этих проблем, скажем так. Просто мокрое огниво, оно гореть не будет. Так, это на мокрую уже. Сейчас, погоди. Да, аккуратно. Да, чтобы схватилось. Угу. И щепочки тоненькие. Можно сейчас щепочку. Угу. Сейчас эти. Хорошо, Вот хорошо. эти, да? Ну да, ну и те, которые я дал, там, Ага. из них можно выбрать максимально тонкие. Угу. Вот. И, скажем так, уже процесс будет идти своим чередом. Ну, как вы увидели, друзья, можно разжечь костер и с помощью огнива. Это как бы достаточно результативно. Дорогие друзья, не с первого раза мы разожгли костер, да, Паш? Да. У нас немножко потух, поэтому пришлось чуть-чуть повозиться, но тем не менее мы сейчас покажем реальный костер. Просто не костер, а Турбокостер. да. Сейчас еще разгорится и вообще будет турбина целая. Сейчас будет жарить просто в радиусе до озера, наверное. как бы, не знаю. Реактивный костер такой, да? Да. Угу. Видим, костер получился. Вот. Так, ну что, друзья, Настало время чаепития. чаечек нужно, да. Мы тут заморочились. Вкусняшки. Да, перчаточки тоже варежки взял, чтобы не мерзнуть. Солнце. Ну, вот эта штучка очень вкусная. Рекомендую. Бутербродик тоже. Куда же без этого? Водичка. Не, ну а что? Как бы тоже нужно. Снег, не снег. В общем, у нас сегодня шведский стол. Да, будем кушать. Так, ну, собственно говоря, яичко. Термосик. Шикарно. Спасибо. Хороший термос. Ладно. Водичку потом. Хочешь водичку? Да? Дорогие друзья, будем кушать. Начнем с бутербродиков. Сэндвичи. Так, держи. Просто. Тебе заварку надо? Да, конечно. Спасибо. Так, ну, собственно говоря, что может быть прекраснее на данный момент еды на природе. Всем приятного аппетита. Да. Ну, неплохой сэндвич. Ну, вообще вкусный, да? Мне так нравится такой. Согласен, мне тоже. Сэндвич с курицей и беконом. Я обычно, когда булочки беру, в кафе, например, когда, вот. А если там булочки есть, сыр и бекон, ой, нет, ну да, не бекон, или бекон, ветчина, точно, вот. Ветчина, сыр, я всегда беру ветчину, сыр, потому что, ну, для меня это реально вкусно, прям, имба такая, прям. Да, согласен, мне тоже ветчина и сыр нравится. Да. Вот, со вкусом ветчины и сыра, или там ветчина и сыр, вот так нравится. Тоже вот в кафешке там, например, был, вот, блинчики давали, тоже как бы с ветчиной и сыром. Интересно, что внутри сыр подплавленный и ломтиками тонкими маленькими нарезан ветчина.
Ну, такое очень вкусно на самом деле. Так-то прохладненько немножко. Сегодня Подальше от морозик костра. небольшой. Но не сильный. Не сильный, но, честно говоря, хватает. То есть пока двигаешься нормально, а там потом замедляешься и все. Поэтому либо у костра сидеть надо, либо двигаться все время. Чтоб не замерз. Да, да. Особенно в сильные морозы. Это для тех, кто любит в лес ходить, но при этом, скажем так, ну, не боится замерзнуть, но все равно как бы холод настигает всех. То есть, тем не менее, как бы мы понимаем, на что мы идем. Мы понимаем, что мы померзнем. Ничего. Да. Что, вон костер есть. Замерз, подошел, погрелся. Да. Все. Тоже имба такие вот. Со сгущенкой. Спасибо. Зацените, ребят, вчера браслет сплел. Вот такой вот браслет из паракорда. С размером чуть-чуть не угадал, но ничего. Вот. Огниво, собственно говоря, в принципе. Интересно. Свисток есть. Нормально. Компас. Ну и, соответственно, вот ножичек есть даже. Видели? Чехольчики. Но у меня руки жирноватые, достать не могу. В смысле, жирные не толстые, а жирные в масле. Пончик жирный просто и значится. Вот такой вот у нас ножичек. Да, он такой примитивный. Кстати, я могу сказать, он острый достаточно. То есть до каких-то, может быть, дел вполне подойдет. Ну, например, там как на рыбалке леску отрезать, да? Да. Допустим, вот даже вот эта вот веревка паракорд, да, то есть она получается, ну, как сказать, допустим, нужна тебе веревка в лесу, то есть она может быть нужна, как бы, абсолютно, вот, ну, так легко одевается, по идее должно застегиваться, но с размером не угадал, ну ладно, не мешает, вот, допустим, там что-то развесить, там, или тент тебе надо подвесить, а веревки нету, допустим, запасной, а у тебя у тебя уже на руке веревка, то есть, как ее по длине так сплести, вот. А можно, например, ну, если я сплел тоже просто, а можно сплести, допустим, как бы каким-то там, ну, у меня 2 ряда идет, вот, получается, а можно 4 ряда сделать, или, то есть, получается, уже у тебя на руке в плане метража веревка будет уже намного больше, вот. Это уже зависит от фантазии, скажем так, и умения плести тоже, как бы, если честно, ну, это не сложно, но как-то вкусно, кстати. Если хочешь, можешь попробовать, я тоже куплю. Хорошо. Сейчас кекс съем, тогда попробую. Летний контент тоже постараемся сделать. Вот, летняя рыбалка. Немножко проспойлерю. Как говорится, у меня сабборд есть, а у Паши резиновая лодка есть. Вот. Мы как-то в прошлом году на речке были тоже вот таким же составом, скажем так. Вот, и, соответственно, тоже так интересно на самом деле рыбачить. И сплав был тоже, вот, на сапе по речке. Ну, мне понравилось на самом деле. Очень Мне понравилось. Как бы, понятное дело, лето хорошо, но еще и ждем, зима, но ждем лета. Потому что у нас уже зима подошла к концу, вот, уже весна, вот, начало марта, поэтому... Солнышко даже уже иногда греть немного начинает. Тут у нас уже и плюсик был, Да. там 0, +1. То есть уже достаточно тепло.
Просто сегодня как бы морозик такой, прохладненько. Ну, можно попить, кстати. Спасибо. Оп, чуть не уронил. Было бы грустно. Конечно. То есть получается на моем канале не только, ну это для мусора можно использовать. В лесах нельзя мусорить, осуждаем. Вот. Все нужно с собой убирать. Или что-то, что можно сжечь, сжигаем, как бы. Целлофан, ну нежелательно, если честно. Лучше с собой выкинуть. Как бы. Утилизировать, как бы в специальные места, отведенные для этого. Чаечек вкусный, особенно на морозе, когда уже. Когда дорога была нелегкая, вот. Плюс обустройство тут, как бы костерчик. Еще не всегда с первого раза получается разжечь, поэтому. Ну и на природе любая еда все равно вкуснее Да. кажется. Особенно когда зимой энергию тратишь, вон, надо восполнять ее. Чтобы ты не тянулся, я сел тут, пока не хочу. Он вообще как бы падает, если честно. Это, кстати, нормальная еда. Вот. Белки, жиры, углеводы. И, наконец-то просто вкусно. Прям хорошо залетает вообще. Так, ребят, хотим попробовать один лайфхак. Чокупай. Он пролежал уже нормально, порядком, подзамерз. Поверьте мне, мы ели это так. Хотим проверить один лайфхак, который недавно видео смотрели. Замерзший чокупай разогреть, и получается вкусно. Потом еще нужно будет попробовать зефирку замороженную. Возможно, ну говорят, это тоже очень вкуснее, чем обычно. Вот сейчас проверим и вам скажем. О, боже мой. Да. Но зефирок у нас сегодня нету, это уже в следующий раз. Да. Это уже следующее выживание. Костер беспощаден, просто до слез доводит конкретно. Да. Но у тебя ничего себе нормально так. Еще фольгу заверну так, запечь как бы. Иногда. Конечно, понятно, там уже ничего не останется. Там уголек шоколадный. Но там открыл, все растеклось, короче. Просто вылилось. Да. Сейчас главное не растеклось, не растеклясь. О, у меня уже кипит. Вон пузырьки. Но ничего себе, у тебя уже жарится уже. А сколько жарить надо? Я думаю, недолго, потому что потом мы уже потеряем это. Вот, например, до такого. Я думаю, что уже нужно есть как бы. Вот тут только чуть-чуть. Вот тут на чуть-чуть его просто с палки убилось и все. Салам алейкум. Так. Ну что ж, Ага, друзья, пробуем. У меня вообще весело. У меня прям шляпа подгорела конкретно, смотри. Это что такое? Сгорело просто. О! Теперь интересно. лайфхак, как остужать быстро. Снизу. Просто вот так вот, чтоб не слетело, и вот так вот махать, и остужается хорошо. Тут получается нормально, короче, вот так вот. А тут почему-то у меня шляпа сгорела. Говоришь, что слетело. Сейчас прикинь, телефон падает, короче. И всё. Ну что ж. О. Ну, текстура, в принципе, ну, ничего себе. Так, главное не сжечь руки об шоколад. Ну, А, кстати, вкусно. смотрите. По-моему, это нечто. Жидкое. Это даже вкуснее. Убилось. Да, жидкое это. Что это? Это. Да, мне так больше нравится, чем просто с упаковки. У меня даже хрустяще получилось. Ничего себе. Не, костер это, конечно, вообще. Вау. Наверное, просто это. Это к концу дня можно в глаза выкинуть просто, я тебе отвечаю.
Ну, в принципе, лайфхак нормальный. В следующий раз заморозим. Зефир? Да. Я еще видел заколенило. При минусовой температуре делают мороженое. Берут сливки, краситель, вот, и миску. На снег ложат и, соответственно, делают. Ну что, друзья, в принципе, вкусно. Рекомендуем. Но это только когда в лесу и когда холодно. Дома на газовой горелке не надо. Ну, если она взорвется, да. И дома не будет потом. Или сходить на рыбалку. Сказать. Тут недалеко нам идти. Немного порыбачим. Может и клюнет, может и нет. Посмотрим, что из этого выйдет. Да. Вот. Но если получится, здорово. Да. Все нормально. Это все лирика. Ага. Предсказуемо. Ага. Вот. Ну, собственно говоря, покажем вам сейчас природу. Вот такая красота. Тут как бы уже возможно. Что значит возможно? Еще одна постройка. Дома в лесу есть. Все нормально. Вот, кстати, тут еще мышка бегала. Значит, друзья, будем проверять, есть ли рыбка. Да. У кого там практика? Ну так. Сейчас я его распакую. Распаковка. Вот такое у нас озеро, не гойзеро. Да, вид красивый. И вот с этого леса мы вышли. Но изначально мы зашли. Это нормально. Паша уже почти распустил. Ага. Вот, все опускаю. И Ну вот до чего техника сейчас дошла. посмотрим, есть ли там рыба или нет. Вот. Так, это глубину сейчас надо правильно выставить. Так, это глубже, это так. Вот так. Ну, сейчас проверим, есть ли рыба. Так-то вроде пока не видно, но возможно она на дне. Будем проверять с помощью еще и удочки. Ну, донки. Что происходит? Да. Так, все. Вроде на дне. Чувствительность побольше надо сделать. Вот, теперь мормышку видно. Вот она. Вот сейчас. О. Вот она. Мормышка. Видно ее. Но рыба пока активность не проявляет. Рыбе вообще все равно. Да. Что-то не клевый день какой-то. Да. Рыбалка это дело такое. Бегать надо по озеру, искать рыбу. Ну, представляете, бегать по этому озеру? Особенно неподготовленному человеку. Особенно на середину. Да, хотя бы не бегать, хотя бы ходить. Ну, там явно транспорт нужен. Да. У нас таких возможностей особо нету. Вот. Но мы, так сказать, и не жалуемся. Ну, есть ноги. Почему нет? Наверное, на другую лунку переходить надо. Потому что тут рыбы вообще нету. Сейчас тогда перейдем на другую лунку. Да, ребят, и подключимся.
Так, стоп. Нет, ты прокачай лунку. Ага. О. Ребят, ну умею. Практикую. Учу. Колодец готов. Будем проверять, есть ли там рыбка. Сейчас эхолотом. Ну что, ребят, прям на ваших глазах прям свежая сделанная лунка. Сейчас будем смотреть, что там по рыбе. Что тут не глубоко? Не, метр 70. Всего-то, если провалиться. Две лунки проверили. Вообще рыбы нет. Ну, Даже не показалось. ну это не дело на самом деле. Иногда. Если третья ничего не покажет, ну, ребят, сегодня не рыбный день. Да и если что, мы просто насчет рыбалки отдельный видеоролик сделаем. Вот. Если мы ничего не поймаем, ну, не поймаем, я имею в виду, если мы сейчас не обнаружим и в третьей лунке рыбу, то, ну, смысл тогда вот так вот ходить, мы просто не видим. Мы просто снимем отдельное видео для, скажем так, рыбалки. И, наверное, уже поедем в другое место, чтобы наверняка уже куда-то подальше. Вот, где уже рыба есть наверняка. Снаряжение уже другое, побольше. Поэтому вот так вот получается у нас. Ну что там? Ну, пока никого. Мормышка маленькая. Это чувствительность надо больше делать. А. Так, а так по рыбе что там? А по рыбе ничего. Нету. Пустота, да? Да. Ну так что, может, да, сворачиваемся-то? Да, наверное. Если там одна рыбешка проплывет, смысл? Иногда. Она все равно не клюнет. А если клюнет одна, то остальных не будет. В этом, Ну, это... Да, да, в этом году уровень воды вообще низкий. Возможно, рыба на глубину ушла в яму, я не знаю точно. Потому что вот на водокачке мы пробовали ловить с папой, и там тоже ничего не клевало. Тут пробовали, там тоже пробовали на днях. Ну, тоже рыбы нету. Что-то в Нигозере как-то в этом году плохо клюет. Мы вообще в этом году рыбы на Нигозере не поймали зимой. В общем, ребят, такие дела у нас. Тогда мы сворачиваемся, возвращаемся в лагерь. Ну, смысл, если тут не рыбное, скажем так, место особо уже стало. Поэтому будет просто отдельный видеоролик рыбалки зимней. Вот. Поэтому как-то так. Ну что ж, наши зрители, так скажем, наши Подписчики, да, гости нашего канала. да. Все, кто смотрит, спасибо. Наш, так скажем, экскурс подошел к концу. Вот. Ну, собственно говоря, это такой наш обычный день похода в лес. Необычных не было пока что. Хотя был один, там остров горел, но это не в каждый день. Лучше бы, конечно, этого вообще не было, но мы тогда спасателей, помню, вызвали. Приехали, все. Меня тоже вызывали на ну, не допрос, нет, не допрос. Это просто воспрошали меня, как бы. Типа, ну а чё, как загорелся? Я что знаю, как загорелся, что ли? Как будто я его поджигал. Да, да нет, конечно, не. Мы соблюдаем строго, скажем так, именно режим. Летом не жгем костры.
только то, что необходимо оборудование, потому что лес надо беречь. Мы только за это. Вот. Ну, собственно говоря, мы прощаемся с вами. До новых встреч. И, соответственно, Спасибо за просмотр. да, будем снимать для вас дальше контенты. Всем пока. Да, пока. Дорогие зрители, друзья, те, кто смотрит нас, чуть не забыли еще самое главное, то, что ссылку на канал моего друга Паши я оставлю у себя в описании под видео. А я оставлю ссылку на канал Миши тоже у себя в описании под видео. Да. Теперь может- точно пока. Да, пока. Наслаждайтесь просмотром. Да.